Привет, ребят! Я рада приветствовать вас на моем YouTube-канале со влогами. У меня не пошло, поэтому я решила перейти на другой формат и снимать для вас видео с макияжем. Сегодня я вам покажу, как создать такой потрясающий, яркий и красивый макияж ко Дню Святого Валентина. Что уж там, поехали! Для начала мне нужно протереть свое лицо. Я буду использовать салфетки от Biore. Не знаю, пробовали вы их или нет, но они мне очень нравятся. Для увлажнения губ я обожаю масло Tom Ford в оттенке 01 Red Nectar. Я его обожаю, потрясающе. Шикарно увлажняет губы, губы получаются сексуальными. Подождите, но вы знаете, я безумно волнуюсь, потому что это мое первое видео подобного формата на YouTube. Мне страшно, мне кажется, что у меня ужасный голос, что он сел. Я такой страшный перед вами еще никогда не была. Но ничего, всегда нужно начинать. Ребят, вы согласны? Ура! Поехали, ребят. Следующий шаг. Я все сижу и думаю, какой же тон сделать на 14 февраля. Но мне кажется, нужен такой, чтобы он не отпечатывался на рубашке, да? У жениха, у парня, у мужа. Вот, собственно, если вы замужем, то ваш муж влюбится в вас еще раз. А если вы не замужем, то вы точно найдете мужа с таким макияжем. Для увлажнения буду использовать питательный крем от MAC, Strobe крем, который увлажняет и придает кожу, который придает коже лица сияние. Простите за мой смех. Следующий шаг, чтобы скрыть синяки, я буду использовать консилер от Estee Lauder BB Glow в оттенке 3 и нанесу его на область под глазками, и тогда я буду выглядеть свежее. Кстати, если у вас венки на лице или следы от уколов красоты, есть синева, может быть какая-то, то вы можете также накладывать этот консилер персиковый на все проблемные участки. Он очень легкий, он не подчеркивает морщины, он увлажняющий, он светоотражающий, поэтому вы будете от него в восторге просто. Следующий шаг, я использую тон, мой любимый тон, это в Saint Laurent Touch Eclat в оттенке BD25. При помощи влажного, хорошо отжатого бьюти-блендера распределяем тон. Не забываем растушевать по подбородку. А для того, чтобы освежить лицо, я использую консилер MAC Pro Long и нанесу его на все зоны высветления. Ну, чтобы синяков не было видно, чтобы тон лица был более ровный, чтобы всем казалось, что я отдохнула. Для коррекции лица я использую скульптор и хайлайтер бренда Milani. Вроде правильно принесла. Впервые пробую вообще продукцию этого бренда. Надеюсь, что останусь жива. Дорогие друзья, прямо сейчас лайфхак, как скрыть двойной подбородок. Просто затемните его. Я пока не могу понять, нравится мне или нет. Мне нравится, что он холодный, но мне кажется, это слишком серый оттенок. Я ожидал, что он будет немножко теплее. В принципе, я буду еще сухую коррекцию лица делать для закрепления, поэтому будет окей. Мне кажется, этот скульптор идеален для тех, кто вообще не любит эффект коррекции лица и у кого очень светлая кожа. Для этого он просто идеален. Сегодня мы все пойдем с вами на свидание. И поэтому наш макияж должен держаться очень долго и не должен отпечатываться на рубашке у молодого человека. Поэтому обязательно припудриваем лицо, используем бесцветную прозрачную пудру NYX HD, мой фаворит. Кстати, я совсем не рассказываю о кистях, потому что это не просто кисти, это продолжение моих пальцев. Мой собственный бренд Гуара Ветисян, в создание которых я вложила целых 2 года, и я в них влюблена. Затем я обожаю, когда под глазками более плотное перекрытие и совсем не видно синячков, поэтому использую светлую пудру из палетки NYX Free Steps to Sculpt. Потрясающая палетка.
И я буду выполнять технику бейкинг, то есть обильное количество пудры на все зоны высветления. Вы знаете, эта техника подойдет не всем, она не подходит тем, кто в принципе не любит тон и пудру, тем, у кого есть обильное количество морщин или очень сухая кожа. Всем остальным, кто любит, как я, чтобы макияж держался весь день и ваше лицо на селфи было просто идеальным, то вы должны обязательно наносить дополнительную высветляющую пудру, чтобы это было именно так. Потому что мое лицо не нуждается в фотошопе, должно подойти, ну как не нуждается, иногда нуждается. Ну, в общем, достаточно просто подойти к окну, и у вас будет сразу идеальное лицо на селфи. Ну и главное днем, не ночью. Вот это контраст будет сегодня, да и после. Вот эта трансформация получится. Мне даже как-то стыдно будет потом на это видео смотреть. Next step, this is highlighter. Да, ребята, если мои уроки были на английском, на YouTube это было бы пипец, поэтому продолжим на русском. Я использую хайлайтер от Inglot номер 12, нанесу его на все выпуклые зоны на моем лице. К сожалению, мое лицо это в целом выпуклая зона, одна большая круглая, но не будем о грустном. Поехали. Очень стильно розовый оттенок, мне кажется, то, что нужно ко Дню Святого Валентина. Затем я вновь возвращаюсь к палетке от NYX и буду использовать темный оттенок на все зоны затемнения, чтобы мое лицо было визуально уже и меньше. Обожаю эту палетку. Друзья, вы обратили внимание, что сначала я нанесла хайлайтер, а затем скульптор, чтобы мой скульптор легче растушевывался. Хайлайтер всегда помогает. Наверное, мой любимый раздел – это брови, потому что в 12 лет я их выщипала, и с тех пор мне приходится делать татуаж и рисовать брови. Вот, я сегодня буду использовать карандаш от Benefit в оттенке номер 5. Очень классный. Главное, знаете, не переборщить, потому что он очень насыщенный. Это поразительно, насколько кардинально меняется внешность человека с появлением бровей. Это лайфхак, девушки. Если у вас слезятся глаза и вам нельзя плакать, втяните, вдохните, откройте глаза. Почему каждый раз, когда я подчеркиваю бровь консилером, я задеваю консилером бровь? Использую хайлайтер Inglot номер 51, чтобы подсветить подбровную дугу. Хотя некоторые говорят, что это сейчас вне трендов, но к черту тренды, если вам нравится, подсвечивайте. А для того, чтобы растопить мужские сердца в наш самый важный день, друзья, 14 февраля, я буду использовать огненную палетку от Urban Decay, которая не оставит никого равнодушным. Теплые оттенки, на мой взгляд, идут абсолютно всем, но таким голубоглазым, как я, они идут прям, нереально. Глаза становятся еще ярче. Для растушевки используем пушистые натуральные кисти. Следующий шаг, я использую кремовые тени от MAC Painterly, которые буду наносить на подвижное веко. Новый такой 3D эффект, как высветление века.
Вот, и мне даже не верится, что у меня такое огромное количество косметики моего любимого бренда есть сейчас, и я могу спокойно делиться с вами всеми любимыми продуктами, ведь когда-то я не могла себе позволить даже помаду этого бренда. Вот что значит время, много работать, трудиться и верить в свои мечты. Переходим к моей любимой части. Ребята, это, конечно же, стрелки. Я буду использовать мою любимую подводку от Art Deco, подводка фломастер, которую я просто... I fall in love. Мои стрелки готовы, ребят, я в восторге. Мне кажется, что Вайк, он просто упадет в обморок, когда меня увидит. Я надеюсь, что это случится. Вот. А сейчас я приступаю уже к туши. Тушь Vivienne Sabo Cabaret. Прокрашиваем реснички, затем наклеим ленточные ресницы. Та-дам! Реснички я буду использовать от любимой Huda Beauty, модель номер 11 Саша. Прежде чем клеить, нужно обязательно подождать, немножко подуть и вот так вот согнуть реснички. Ну и помада, конечно же, я решила сделать красную помаду, чтобы просто вот-вот... Не знаю, просто чтобы привлечь внимание, быть яркой, красивой, стильной. Помада бренда Feral. Очень сложный оттенок, мне лучше его не произносить, он сейчас появится на экране. Губы готовы, и если вам немножко хочется подровнять контур, то мы используем плоскую кисть и консилер MAC Pro Long, и губы становятся более четкими. Дорогие мои, я очень надеюсь, что вам понравилось. Всем тем, у кого уже есть половинки, желаю пожениться, жить вместе долго и счастливо. Если женаты, терпите друг друга. А всем тем, кто еще одинок, я желаю обязательно встретить свою половинку. Пожалуйста, пишите комментарии, ставьте лайки, я все читаю.